Всем привет! С вами опять сервис центра Hacker. И сегодня мы маяк как убрать ошибки при обновлении Windows 7. Так. Ошибка дана называется загрузка и установка обновления для компьютера. Есть одно обновление, которое называется там обновление для Skype. Я покажу, как убрать ошибки, при каких установке выдает. Вот мы берем, устанавливаем и у нас выбьет ошибки, я покажу, как эту ошибку убрать, чтобы в другой раз, когда компьютер э, загрузить с интернета снова это обновление, обновление, то такой ошибки больше не выбьет. Так, зараз зачекаем пару хвилин. Це у нас обновление SK для рабочего стола Windows 6.11 287 2876229 Я зараз покажу как убрать ошибку, коли вина перестає. Отказ да, я Так, у нас пишет некоторые обновления не установлены. Отказ одно обновление. Я сейчас покажу, как убрать такую ошибку. Нажимаем просмотр важных обновлений. У нас здесь выбор обновлений для установки мы зашли. Мы нажимаем правой клавишей данное обновление и нажимаем скрыть обновление теперь наше обновление скрыто теперь назад переходим в центр обновления windows и нажимаем повторить и все и наша ошибка пропадает ведн разу потому что обновление мы скрыли для самой windows вот такие дела на ну, этом все. С вами был Александр Хакер.